Я приветствую тебя, мой друг. Ты находишься на канале Походы и рыбалка. Приятного просмотра. Всем привет, друзья! Сегодня 18 ноября. За бортом температура нулевая, -1. Как вы видите, я не один сегодня в этом походе. Я иду с Катенькой. Сегодня у нас прогулка по зимнему лесу. Дождались мы наконец снега. Буквально сегодня, где-то ночью, в 3 часу, начал падать снег. А так все было, как поздней осенью, снега не было. То есть посмотрите, сколько нападало снега. Все, настоящая зима пришла. Только температурный режим не соответствует. За ночь буквально и за полдня насыпало снега. Решили мы прогуляться. Хотим разведать одну дорогу. По карте посмотрел. То есть как бы видно за моей спиной. Сейчас мы идем по дороге. Справа от меня находится лес. Преимущественно сосновый. Вот, а по левую сторону будет видно нет. Такая заболоченная местность. Как бы местные, думаю, не пытайтесь, не гадайте, где мы находимся. Не знаю, трудно определить. Тем более, если ты здесь не был. Вот такая вот у нас будет сегодня прогулка. Покажу вам немного обустройства зимнего лагеря. Соответственно, готовочка. Да, Катеньку уже кормить надо. Вот. И, в общем, готовить мы будем сегодня перловку с курицей, грибами в сливочном соусе. Ну все, мы идем дальше. Вы оставайтесь с нами. В общем, шли мы, ребята, и наткнулись вот на такие пейзажи. Давайте я вот вам покажу. Получается, с правой стороны скала. С правой стороны скала. Вон там вот понизу протекает река. Наша река Тура. Здесь вот такой обрыв. Крутой. И здесь вот получается как аллея такая. Вот мы сейчас по ней прямо пойдем. Смотрите, ребят, что нам по пути встретилось. Сосновый ствол. Он обломлен. А ветки продолжают расти. Необычно. Решили мы, ребята, остановиться, чай попить. Кто нас смотрит, тоже наливайте себе чай. Приятного аппетита.
вот, друзья, прогулялись мы. Сейчас я вам даже скажу, сколько. Так, получается, вот у меня навигатор был включен. Ну вот, смотрите сами. 7 километров 950 метров. За 3 часа 50 минут. Ну, как-то так. В общем, здесь вот так вот в лесу нашли мы место. Давайте я небольшой экскурс вам проведу. Развели костер. Так как сегодня снежно, я растянул тент. Вот он, видите, тент. Развел костер. Все, сейчас разгораются дровишки. Пока пьем чай. Вот. Ну, я уже выпил. Катенька пьет. Замерзла немножко. Горит костер. Пьем чай и будем готовить, кушать. Приступим к готовочке. Я, конечно, уже в начале видео говорил, что будем готовить. Повторяюсь для тех любителей видеороликов, которые любят перематывать и невнимательно смотреть видео, а потом задавать вопросы, что готовил, с чем и как. Готовить мы будем перловку. Так как перловку, ее же нужно вымачивать, варить, соответственно, долго. Она у нас сварена дома изначально. Соответственно, перловка. Что у нас дальше? Шампиньоны, куриное филе, тоже уже нарезаны. Лук и морковь. Все, сейчас в котелок я наливаю масло, ставлю на огонь. Сильно тоже запиливать готовку не буду, как бы в принципе все понятно. Сначала, соответственно, масло, лук, морковь, потом что у нас? Курица, шампиньоны, сливки и перловка. Все, костер разгорелся, прямо на огне. Сейчас это хозяйство. Экспресс, готовочка, прямо на углях, вернее не на углях, а на прямом огне. Тут не зазеваешься, надо успевать помешивать по-быстрому. В принципе, готовят все мгновенно. Добавили морковочку, обжариваем, перемешиваем. Следующее у нас идет куриное филе, нарезанное. Также обжариваем, перемешиваем. Так, друзья, грибочки я обжарил. Теперь берем сливки, ну, любые, в нашем случае 10%. Добавляем сливки. Сколько тут? 200 грамм. Все, добавляем сливки. Перемешиваем. Все это дело перемешали. Теперь мы добавляем саму перловку. Ну, еще минутки на огне оставляем на 3-5 минут. В общем, доводим до готовности. Все. И будем кушать. Сейчас я перемешаю. Все это немного согреется, начнет закипать. Я добавлю специи, соль по вкусу. И будем кушать. Выглядит это вот следующим образом. Ну, пока оно не готово. Все, ставим на огонь. Ну вот, друзья, пока мы готовили, уже темнеет быстро сейчас. Вот такое вот у нас объедение получилось. Все, сейчас мы будем кушать. Присоединяйтесь к нам. Всем приятного аппетита. Ну все, друзья. Не знаю, будет видно меня, нет.
Время 5 часов, уже стемнело. А мы возвращаемся домой. Покушали, чай горячий попили с лимончиком, с плюшками. И счастливые, сытые отправляемся домой. Еще раз хочу поблагодарить. Если ты досмотрел до конца, отдельное тебе спасибо. Если ты гость моего канала, обязательно подпишись. Ну все, ребята, до новых встреч. Завтра дальше будет интереснее. Всем пока.